9 червня відбулося урочисте відкриття чемпіонату області з футболу, присвячено Євро 2012. Воно відбулося в СНТ Сергіївці. Ми запитали болівальників, яку команду ви підтримуєте. Ребята, яку команду ви підтримуєте? Сергіївка! чому? Вона дуже хороша, і вже І Саме лучше. Они очень красивую игру сегодня показали. Какие впечатления у вас от футбола? Э -э Хорошие. Хорошие? Да. Прикольные. Очень классные. А сами не играете? Играем. Играет. Сергеевка. Почему? Потому что мы находимся в городе Сергеевка и мы ее поддерживаем. А как вам игра? хорошая игра. Наши, как говорят, что наши водят. Команда Сергеевка, потому что это самая лучшая команда. И все, мне самое лучшее. Они отлично сегодня играют. И мы от них все ждем успеха, чтобы они это выиграли. За какую команду вы болеете? За Видеополь. Э -э как вам впечатление от игры? Хорошие впечатления. Главное, чтобы наши победили. Игра, она очень захватывающая. Мы надеемся, что наши выиграют. За Сергеевку? Да. Сергеевку. Почему? Потому что я в данный момент здесь нахожусь, а, а блин не могу говорить, я в Одесскополь. Я не видел, как они играют, но они хуже вроде играли, чем наши, чем Сергеевка. Хоть они местные, но они все равно лучше играют. Они лучшие. Как вам впечатление момент. от игры? Нормально, хорошо. Сами не играете? Играю. Тоже как, как Сергеевка? К Может, чуть получше. Видеополь. Мы сами играем за команду Видеополь. Хороший. Мы играем нормально. В Но тоже хорошо а как вам впечатление от футбола? Хорошо, Все, отлично. Скоро гол будет. За какую команду вы болеете? Сергеевка. Как впечатление? Хороший, фантастический. Что можете сказать о команде Сергеевка? Она лучшая, она победит. Ну На данный момент я не за какую команду. Я болею за Киевское Динамо, потому что я из Киева. Но сейчас я поддерживаю команду Сергеевка. Почему? Ну потому что я нахожусь на на территории Сергеевка и поддерживаю их за Сергеевку. Почему? Ну я Сергеевки. Думаешь думаю, что наши сегодня выиграет.